Добрый день, уважаемые подписчики! Рада вас всех приветствовать. Хочу предложить вам расклад, который называется «Какой мужчина на пороге?». У нас будет 3 варианта. И в каждом варианте я разложу по 7 карт, которые будут характеризовать вас и вашего мужчину, который будет у вас на пороге. Итак, первый вариант. Давайте посмотрим. Раскроем наши карты и попробуем поговорить о том, что же вас ожидает в ближайшем будущем в личной жизни. Какая вы женщина? Ну, я бы сказала, что сегодня вы не в полной силе, вы чувствуете некую усталость, вы, может быть, принимаете серьезные решения, но порой необдуманные решения. Вам не хватает каких-то знаний, уверенности, поэтому прежде чем принимать то или иное решение, осуществлять то или иное действие, обязательно подумайте 10 раз, не торопитесь, чтобы эти решения были не опрометчивыми. Какая вы на самом деле в вашей тени? Ну, вы очень хотите, чтобы все быстро поменялась ваша судьба. Вам бы хотелось, чтобы события развивались намного быстрее. Но не всегда так, как нам хочется, да, развивается наша жизнь. Проанализируйте, пожалуйста, а что же не так? Почему так быстро все хочется поменять, но не меняется, да? Может быть, как раз вот эти вот ваши опрометчивые решения, необдуманные действия и приводят к этим моментам. Что происходит с вами сейчас? Вы сейчас наполнены эмоциями, любовью. Вы хотите, чтобы в вашей жизни появился человек, который вас будет понимать и принимать. Какой мужчина у вас на пороге? Мужчина, который уже завершил свои прежние отношения, сердце его уже переболело, да, оно еще держит в себе вот ту печаль, с которой он ушел из прежних отношений, но тем не менее уже многое пережито. С чем придет к вам данный мужчина? Ну, все-таки вот эта вот грусть, которая в нем на сегодняшний день присутствует от предыдущих отношений. Возможно, там были не очень красивые отношения, когда у нас бывает третий лишний, четвертый лишний и так далее. Мужчина сегодня расстроен. И он пока не видит, что есть и возможности новых отношений. Сзади него стоят 2 кубка, которые полные, а впереди 3 разлитых кубка. Пока он видит именно негатив и вот эту тоску и грусть по той ситуации, в которой он попал. Его мысли, чувства и действия к вам. Вы знаете, сейчас, наверное, не будет таких адекватных действий. Все-таки сейчас еще у него состояние отсутствия радости, отсутствия такого светлого момента в своей жизни. То есть он еще пока грустит. Ну, а совет: не торопите события, все приходит само собой со временем. Ситуация будет развиваться, и когда закроется очередная страница книги и истории вашей судьбы, вашего мужчины, произойдут обновления. То есть еще сейчас не прошли все те аспекты, которые должны были завершиться. Поэтому не торопитесь, подождите немножечко и не торопите своего партнера, который к вам придет, да, с какими-то пожеланиями, и не торопите его с выбором. Ему еще нужно пережить те моменты, которые в нем еще живут. Моменты отсутствия любви, грусти и так далее. Приходите на консультации, всегда рада с вами общаться. А у нас второй вариант. Давайте посмотрим, что же здесь за ситуация. Мы сейчас перевернем наши карты и посмотрим, а какой же мужчина стоит у вас на пороге на сегодняшний день. Итак, какая вы женщина? Ну, я думаю, что женщина, которая сегодня не чувствует себя победителем, а может быть, которая сделала как-то не очень правильно по отношению к другим людям.
Ну, то есть вот женщина, которая поступает порой не всегда справедливо по отношению к другим. Вот такое у вас сейчас состояние. Может быть, вы где-то очень нервно себя повели, не очень адекватно ответили, может быть, просто поругались с кем-нибудь. Но так или иначе, вы находитесь вот в таких вот негативных энергиях на сегодняшний день. А на самом деле какой вы человек? Ну, на самом деле вы человек, который стремится понять и осознать многое в жизни. Но пока не все вам удается, не все вы понимаете и переосмысливаете. То есть у вас вот такой период внутренний, когда нужно расставить точки над «и» и какие-то пройти серьезные уроки. А что такое урок? Урок, когда я не только понял, я и начинаю менять вокруг себя пространство. То есть я осознал свою ошибку и уже больше совершать такие ошибки не буду. Вот вы пока еще в состоянии вот этого, когда я вроде бы понял, что я делаю, поняла, что я делаю что-то не так, но на самом деле я не меняю, я все равно продолжаю делать аналогично предыдущим поступкам. А что же происходит сейчас с вами? А сейчас вы хотите, чтобы были очень яркие изменения, быстрые изменения, активные изменения. Вам хочется, чтобы ваша личная жизнь, она просто менялась, менялась и менялась. Вам надоело то, в чем вы находитесь. Какой мужчина на пороге у вас находится? Такой, я бы сказала, в женских энергиях. Достаточно гармоничный мужчина, мужчина, который готов поделиться, который готов что-то сделать, да, человек наполненный, такой, может быть, я бы сказала, достаточно мягкий на пороге, да. Еще раз хочу сказать, что такие мягкие женственные энергии. С чем придет к вам? Вы знаете, думаю, что, наверное, не учить вас чему-то, скорее всего, человек придет и достаточно быстро ворвется в вашу жизнь. Человек придет повзаимодействовать. Вот обратите на него внимание, вот на то, как он умеет простраивать вот это поле гармонии вокруг себя. И, может быть, как раз вам этот человек дан с точки зрения кармической. То есть для того, чтобы вы что-то через него увидели, а как поступать в той или иной ситуации, и сделали для себя соответствующие выводы, исходя из вашей сигнификации. Его мысли, чувства, действия к вам. Вы знаете, он хотел бы с вами пообщаться и, может быть, начать какие-то новые отношения, взаимодействия, но для него это сложный выбор, то есть он будет думать, отправиться с вами в путешествие в новое, да, в новые отношения или нет, но все-таки больше склоняется, как бы тяжело не было, попробовать. Ну и совет вам от высших сил, вы знаете, совет такой: не надо в омут головой падать, да, в эти любовные отношения, которые, возможно, у вас появятся. Немножечко переосмыслите, чтобы не было разочарований потом в человеке. Посмотрите на эти отношения скорее с точки зрения понимания и каких-то новых осмыслений, если такой человек вам попадется. Наверное, рано еще делать серьезный выбор, скорее через эти отношения вы должны что-то понять. Приглашаю на консультации, всегда рада с вами взаимодействовать. Впереди у нас третий вариант. Давайте посмотрим, что здесь нам раскроют карты. Какую ситуацию в вашей личной жизни, какой мужчина на пороге у вас стоит. Итак, сигнификатор ваш. Вы человек, уверенный в себе, человек, который уже много в жизни добился. Я бы сказала, что человек, который уже прошел достаточно большой путь, и сегодня он уже на коне, как говорится, во всеоружии, и его принимают и воспринимают очень серьезно, как личность состоявшуюся, личность, которая уже много чего в жизни добилась, много чего умеет. Поэтому вы сегодня достаточно в мощных таких энергиях. Вы хотите менять дальше пространство, в котором вы находитесь, принимать новые решения, связанные с работой, с личной жизнью и так далее. Какая вы на самом деле? На самом деле человек очень с трезвым умом, с холодным рассудком, человек, который четко понимает, что он хочет в жизни, умеет принимать серьезные решения, порой жесткие решения, которые, скажем так, не каждый человек способен на такие действия. На сегодняшний день вы, возможно, одна, да, то есть у вас сегодня нет такого хорошего стабильного партнера, и не каждый с вами может справиться. Вот посмотрите, карты нам говорят, какой сильный человек перед нами стоит.
А что происходит с вами сейчас? Сейчас вы чувствуете, что надо менять что-то, в частности, в личной жизни, да, сегодня настал момент, что надо что-то поменять очень серьезно. Сегодня у меня шанс есть к этим изменениям. Какой же мужчина на пороге у вас стоит? Я смотрю, что мужчина, который очень быстро ворвется в вашу жизнь, неожиданно ворвется в вашу жизнь и, может быть, даже в какой-то степени разрушающе ворвется. То есть будьте готовы, что этот человек, он снесет как вихрь вот то состояние, в котором вы находитесь на сегодняшний день. Будьте готовы к такому торнадо, да, к таким изменениям, которые вам может подарить этот человек. Его мысли и чувства, да, и действия к вам. Я думаю, что все-таки здесь еще не серьезные отношения, скорее это отношения взаимодействия, желание познакомиться, желание получить новые эмоции. Они будут очень мощные по своей энергетике, поэтому будьте готовы. Это, конечно, не вступление в брак и нестабильные отношения, скорее это больше все-таки такие легкие взаимодействия, наполненные и очень энергичные. Его мысли и чувства, да, по отношению к вам, я думаю, что он считает, что да, действительно правильно, что так происходит, у меня должны появиться новые отношения, новая женщина, и это справедливо по отношению ко мне и к ней. Ну, то есть человек готов на взаимодействие. И совет вам от высших сил, я бы так сказала, будьте рассудительны, включите интуицию, включите свое сердце, не торопитесь, а подумайте, а нужно ли вам такие отношения, которые снесут все на повал, да, и, в общем-то, потом понадобится много времени, чтобы восстановить всю сложившуюся ситуацию, или не нужны такие отношения. Вы мудры. Не зря вы добились так многого в жизни и сегодня можете принимать серьезные решения. Действительно, у вас живет очень хорошая внутренняя мудрость. Поэтому и сейчас в этой сложившейся ситуации с новым партнером постарайтесь принять мудрое решение, не торопитесь. Ну что ж, приглашаю вас на консультации, на более подробные, серьезные расклады. Желаю вам всего хорошего. Ну и как всегда, общий совет для всех трех вариантов хотелось бы вам пожелать. Вы зрелые, состоявшиеся личности, вы получили необходимый багаж знаний и жизненного опыта, чтобы делать правильный выбор в личных отношениях. На сегодняшний день у вас у всех появятся возможности познакомиться с новым человеком, завести новые отношения. Правильно воспользуйтесь этими возможностями, проанализируйте, кто к вам придет. Кому-то человек приходит для отдыха, кому-то человек приходит для осмысления, а кому-то человек приходит для истинных чувств и серьезных отношений. Главное увидеть, понять и почувствовать. Вы самодостаточны, вы наполнены, вы гармоничны. Помните об этом, цените себя. Ну и вы, конечно же, невинны по своей сути, скажем так, очень мягкие. Вы эмоционально наполнены, вы такие вот замечательные люди. Иногда промолчите, лишний раз ничего не скажите. Вот именно через эту тишину вы можете много услышать, когда будете общаться со своими партнерами. Ну и последняя карта еще раз подтверждает, что вы зрелый человек, который способен принимать серьезные решения, особенно в таких вот ситуациях, касающихся личных взаимодействий. Всего вам хорошего. Всегда рада вас увидеть на своих раскладах. Подписывайтесь ВКонтакте, на Телеграм-канале. Все контакты под видео. Всегда рада вас видеть.